În ultimele ședințe de guvern s-a menționat că sunt necesare eforturi considerabile din partea tuturor autorităților centrale pentru extinderea fondului forestier, restabilirea și crearea fâșiilor câmpurilor agricole, iar problema de consolidare a malurilor, râurilor și a bazinelor acvatice, crearea fâșiilor de protecție, devine o problemă prioritară pentru țară și va fi soluționată prin consolidarea eforturilor comune și cu statele vecine, România și Ucraina, pentru protecția ecosistemelor râului Prut și Nistru. Activitățile incluse în program sunt bazate pe cerințele internaționale și regionale și prevăd abordarea cerințelor următoarelor tratate internaționale, cum ar fi Convenția privind conservarea vieții sălbatice și habitatelor naturale din Europa, Convenția privind diversitatea biologică, Convenția asupra zonelor umide de importanță internațională, în special ca habitat al păsărilor acvatice, Convenția asupra conservării speciilor migratoare de animale sălbatice, Strategia pan-europeană privind diversitatea biologică și peisagistică. Totodată, crearea rețelei ecologice pan-europene și a rețelei ecologice naționale a Moldovei va avea o importanță vitală pentru integrarea terenurilor și sectoarelor fragmentate ale ecosistemelor forestiere, cu alustre și de stepă, pentru crearea căilor de migrație și răspândire a speciilor de animale și plante. Ladies and gentlemen, I'm honored to address you on behalf of the International Union for Conservation of Nature on this very special occasion. The official opening of the International Conference on Zoologists dedicated to the 50th anniversary of the foundation of the Institute of Zoology. In my speech, I would like to give a short overview about our organization and then congratulate you. IUCN is the world's oldest and largest global environmental union, bringing together over 1,000 members, state and non-governmental organizations. The unique structure of IUCN is making IUCN different from other organizations. We have three different types of members, scientific commissions, members, and our staff. And I have to say that from Moldova we have a member organization, Biotic. Then we have six scientific commissions. Commission on Protected Areas, Commission on Species, Commission on Social and Economical Studies, Commission on Environmental Law, Commission on Ecosystem Management, and Commission on Environmental Education. But what is our activities in nowadays? Our vision is just word, what values and conserve nature. And these are just the landmarks of our activities, different conventions. Everybody knows our great data book, over about 50 species. Согласно требованиям данного закона, правительство в августе 2011 года утвердило национальную программу по созданию национальной экологической сети. Цель программы состоит в восстановлении нормативной базы для координирования межсекториальных действий по предупреждению и сокращению последствий экономической деятельности, влияющих на окружающую среду, на жизнь и здоровье населения. Законодательная основа по созданию национальной экологической сети включает в основном следующие законодательные акты. Я не знаю, их много. Это земельный кодекс, лесной кодекс, примерно где-то 10 законодательных актов. Последний закон, который мы принимали, это закон о растительном мире.
создание системы охраны окружающей среды, а также эффективное сохранение биологического разнообразия ландшафта. Создание управления развития национальной и местной сети будет финансироваться за счет государственного и местного бюджета из специальных фондов, а также собственных международных пожертвований, банковских кредитов и других законных финансовых источников. Предварительные затраты на внедрение программы оцениваются в сумме 53 269 000 лей, включая затраты на работу по экологической реставрации в сумме 38 427 000 лей. Сумма не маленькая. Будем надеяться, что деньги будут. Мы рассматриваем за все удовольствие 3 000 000 долларов. За все до 2018 года. И в то же время из практических действий я там заметил только вот эти самые водоохранные полосы, реки, водоемы и зоны восстановления. Но у нас реки в основном спрямлены. И в Европе сейчас сначала делают меандрирование, восстанавливают естественные течения, а потом уже садят все, что положено по берегам. Вот за 3 000 000 наверняка мы ничего не сделаем толком. Вот как вы думаете, может быть сначала как бы потом померить, а потом делать? То есть не садить сразу. Вот. Посмотрите вопрос, но господин Родинский, дай Бог, чтобы мы получили эти 3 000 000. А куда девать? Потому что мы можем написать, я могу вам сказать, да, мы сделаем, но вы же знаете, с каким трудом мы все это проводили через Минфин. Если можно, я внесу как бы некоторую ясность ЭТО. То есть есть две цифры. Одна цифра, сколько это примерно стоило, потому что были экстраполяционные расчеты, стоило в 2007 году, когда программу готовили. Второе, есть нынешняя цифра, но все это на самом деле не имеет значения. Пора понять, что таких ситуаций, как 30-40 лет назад, не будет. То есть курсы меняются, ситуация меняется постоянно. То есть любая настоящая программа, которая будет осуществляться в стране, если она будет осуществляться, она должна и финансово строиться на перспективу. Важно, что есть позиции. Эти позиции все будет стоить в разное время по-разному, если мы доживем до нормальной ситуации, не успев упасть в экологический полос. Надо сказать, что то, как оно все подготовлено, по своей сути связано с новым проектом закона об охране окружающей среды, который в том или ином виде, да, был с основными новыми положениями, в том числе касающиеся биоразнообразия и экономики, будет в свое время поддержан. Вот в министерстве лишь ждет утверждение руководства по созданию экологических сетей, фактически как бы первый проект первого нормативного документа в этой области, в котором разрабатывали очень разные люди, как бы по своей специфике работы. Ну, я повторюсь, концепция сети базируется на идее именно паневропейской сети. Оно где-то рядом с натурой 2000, с идеями натуры 2000, но имеет существенные различия. Ну, во-первых, сама эта программа исторически была сконцентрирована на обозначении отдельных мест, то есть как бы территории общеевропейского значения. И мало пока уделялось внимания планированию коридоров, как я понимаю, это будет на следующем этапе планов Евросоюза. Дальше. Натура 2000 базируется очень четко на идентификации места обитания, ценных и редких и угрожаемых масштабах Евросоюза. Поэтому оно опирается на классификацию и на присутствие соответствующих видов,
таких хабитатов, они могут быть внутри, их может быть, их может и не быть в пределах ключевой территории. И в первую очередь все-таки на источники, на оценке богатства. Вот что у нас было. Вот сверху показано, как бы, как выглядит та матрица, которая играется оценка, а внизу прогресс наших материалов. 2001 год, когда давались первые оценки, вы видите, что покрытие было крайне слабым. 2007 года со времен концепции как бы дополнялось случайными работами, случайными данными. Наконец начался проект, который реализуется вместе с Всемирным союзом охраны природы. На сегодня у нас оценивало в той или иной степени 150 территорий. Матрица покрыта уже на 80%, да, сдвиг виден. И ключевых территорий.